А? Чтобы правильно табличку. Да. табличку прикрутить. А Был бой. А? И полпятого не стало шесть да? человек. А взяли, Прилетел вражеский. Бля, кто там Мина, снаряд. И в один момент погибло шесть человек здесь на этом месте. После гибели ребят вот мы задали целью. Ну, Память ребят поменьше. Ну, поставить крест, как бы, война, война закончится. Кирпичами Ну, помнишь, что это страшно? И кто-то дал свою жизнь. Хлопці загинули під час виконання бойового завдання. Тому вирішили, незважаючи на всі труднощі, приїхати сюди всі разом і увіковічити їх пам'ять таким чином. Здесь Чок лежал. Вот здесь Коля. Там э, чуть дальше, тут декрет закапываем. Там э, лежал Лавренчук. Вот. Там дальше валик лежал, а носинка аж отнесло аж на. Получается, тут стрельбище под низом есть. А там... Вот. А Андрюшку покойного, он сам с Луганщины, то его уже раненого занесли в школу, и он как бы на наших ну, глазах умер. Хотел что-то сказать, но ну, не успел. А там шесть человек, раненых было, получается. Это сильный обстрел был, мы по аэропорту работали. Вот. Ну, разрывы были во дворе, вот здесь, получается. Ну, надо было работать, потому что атака была на аэропорт. И получается, получается, наш... работали наши минометы, нельзя было уйти с позиций, потому что там наступление шло такое серьезное, и ребята просили огня, и вот мы. И... Они угадали, короче, сюда. И нет, стоп, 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 стоп. По центру, по центру. По центру. Камням, давайте, просыпем цементом. Земля, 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 землю. Давайте землю ее птушкуем. Аллилуйя. <звук> Оцяйший на Святого Духа. Нехай Господь благословить, помилує, спасе і дарує їм усі блага свого Небесного Царства. Я і сина Святого Духа. Амінь. Пошел